ощущение, что именно на моем выступлении начался, черт побери, этот дождь. Питер и дождь. Если что, кстати, на сцене можно Майкла Джексона делать. Как настрой, Питер? Я, короче, готов мокнуть с вами до конца, плевать на этот дождь. Поэтому, если кто-то забыл дождевик или зонтик, я с вами, вот с вами. Че, погнали? I
да ни хрена сейчас будет снег. Но, по-моему, нас не остановит даже снег в Санкт-Петербург. Тут много разных наций, и несмотря на лютый холод, здесь люди любят улыбаться. Тут все искрится, словно нечаянно кто-то взял и рассыпал бриллианты. Как не влюбиться, если она так танцует под дождем, тут без вариантов. Давай с тобой на шамане погоду, давай станем единым с природой, давай будем ругать, строить свободу, мы как вес, суем немного. Здесь много друзей и знакомых, люблю и горжусь, и все помню. Приезжайте, я вас познакомлю. Туда не Малибу, здесь пальмы не растут. И вместо гол скорее ты буды, а буды крут. Называют утром, а растут и рады. Тут всегда косу, ищи на карте мой курс. И буду верить, тебя жду. Здесь случился на первый победный бросок. Давай, любовь, и живет семья. Белый, белый снег, синий меня. И танцуй, и ты кажешься моя. Самое прикольное, да, что не факт, что от дождя. Слушайте, сегодня 23 июля, я прав? У меня сегодня годовщина свадьбы. Без мама уже 12 лет она меня терпит. И самое прикольное, что она стоит где-то вон там сзади, за моей спиной, за кулисами и слышит все, что вы кричите. Мужики, следующую песню посвящаем всем нашим прекрасным девушкам, женам, мамам, тетям, сестрам. За вот эту настоящую любовь, которая есть внутри наших больших сердец. Под самим дождем. Знаете, в дождь выступать, это вообще какая-то своя атмосфера. Океан людей на ВК-фесте прямо здесь. Я просто коснулась однажды утром, и все изменилось. Мой космос как близко на расстоянии опять. Я даже не представляю, что потом ты мне снилось. Но отчетливо помню, как снимал всегда платье. Ты меня испытываешь, я ломаю мобильные стены. Знаешь, кровь горячая, что не постели. Знаешь, постели лучше истерики. Ты была рядом, когда не было денег.
Что? Мой океан это ты. Идет отлично! Мой океан это ты. Круто! Приходят мечты. Еще! Поехали! Все, кто есть! Мой океан это ты. Называется «Одел новые кроссовки». Ну, либо все, либо ничего, по-другому. Я не знаю, чего у вас там под ногами, но надо сделать мясо. Вы готовы, Питер? Я даже готов прийти к вам, если что. Мне есть что скрывать, как и всем, но все изменилось. Популярность штука такая, бывает машина в доме. Так много надо успеть сделать, пока я не понял. Все
Лучшая публика Санкт-Петербурга сегодня здесь. Ну а сейчас немного попоем. По-нашему, по-братски, по-семейному. Заводи, Боря. Я посвящаю эту песню всем вам, всем рядом стоящим друзьям, братьям и сестрам. Будущее не знает, но чтобы не было с нами, остаемся с тобой. Утренний луч, вам не придешь быть, но вы не новая жизнь, вся задержи. На тебя скучаю, любишь вернись, хочешь женись, хочешь жить, будешь. Я не знаю, так, мне что не трудно. Высоко летать, вниз на ноль, хочешь сколько, или крути метро, золото и серебро, золото, добро, должна остаться, еще больше друзей, но как пойдет, трое больше не дрожей, легче не жалей, молодец, старей, шум войны, и тише на себе, как пойдем с ним, или все ты сам, зато как попал, или ты сестра, будет честно, или опять нормально, руки в воздух, будущее моя знаю, что ведь не было с нами, остаемся с тобой. Если испортили деньгами, и что ведь не было с нами, остаемся с тобой. Новый день ждет всегда, птицу в небе это мой знак, вы свободны, не поздно, и не пикай поздрав, не слушай других, или сам ищешь путь, сама огромный риск, это так и не рискну, сходишь сам, или ждешь, что принесу, падаешь вниз, тебе раскрываешь маршрут, какое это будет, да что будет рядом, жить у белого дома, или жить за взглядом, что там за поворотом, принимает из засада, радость, или другой подсада, эти все равно будет, перепалки в колес, все, кто принял, или иначе не знает вопроса, У меня осталась одна песня. Здесь все строго сегодня. Прежде я хотел поблагодарить вас еще раз. Спасибо за ваше время, что вы нашли средства, деньги, настроение. Пришли сегодня качать на ВКФ. Итак, аплодисменты каждого сегодня поставить здесь, там, вон там. И даже парень, который не купил, походу, билеты, стоит вон там.
Сейчас, наверное, следовало спеть какую-нибудь другую песню известную, но мне плевать, у меня есть такой один начинающий артист, его зовут Ливан Горозия. Это совсем не Илбан. И в свое время он написал песню, про которую можно сказать, что даже если дождь идет, можно не жалеть, потому что в дождь можно так классно оторваться. Вообще не стоит жалеть. Не буду кидать философские мысли. Давайте споем.